Вообще зачетный язык. Да ладно вам, ребята, вы чего? Мелкий луголавлик. Всем доброго времени суток. Вот и весна, и первая удачная рыбалка на голавля. Но пока я об этом не знаю. Пока у меня только один вопрос. Пришел голавль на перекат или еще нет? Первый заброс. Вроде удар, но это не точно. Еще пару забросов. Результата нет. Не очень хорошо. Продолжаю. Удар. Еще удар. Хороший знак. Это говорит о том, что голавль есть, и голавль активный. Но теперь дело за малым – поймать его. Вот он, первый голавль прошлого сезона. Вот он, первый. Ух ты. Хорошо упирается. О, красавчик мой. Первенец. Первый. О, красиво. Полкило. Ух, молодец, ух, порадовал. Ух, ну что, первый голавлик в этом сезоне. Страйк Про, как всегда, на высоте. Хорошее начало. Надо закрепить успех.
Несколько холостых забросов. Немного смещаюсь в сторону. Удар. Еще заброс. И вот еще один лобастый в копилку нового сезона. По первому и второй. Уже хорошо. Ты пробился-то. Стоять. Ты хорош тебе. Поменьше уже. Это дело надо обкурить. Второй голавль мне не очень понравился. Мелковат. Поэтому решил поменять воблер на более крупный, чтобы отсечь мелочь. Вот он, с первого заброса на клатче. На клатче с первого заброса.
К сожалению, не получилось. Голавль был очень активный, и даже не крупный лобастый охотно атаковали достаточно крупный воблер. Мелковатый пошел. Пока клюет, надо ловить. Еще заброс. И снова удар. Два, блядь, сошел, сука. Два в подряд, нахуй, удара, блядь. Клатч рулит, нахуй. Снова несколько холостых забросов. Затем заброс вверх по течению. И очередной лобастый идет в копилку. Красавчики. Как я по вам соскучился, а? Поднялся немного выше по течению. Заброс. Еще заброс. И еще один голавль на крючке.
Ну покажи, если хорошенький. Тихо, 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 тихо. О, это вообще нормальный. Ух ты. Разодрал себя, конечно. Такая рыбалка не может не нравиться. Жаль, что так бывает нечасто. Возвращаясь на исходную точку. Пару забросов. Гоняет на той стороне как. И очередной лобастый идет в зачет. Еще один взял. Тоже нормально. Поэтому хана. Это все, к сожалению. К сожалению, одинарные крючки тоже убивают.
Продолжаю ловить. Несколько забросов выше по течению не дают результата. Возвращаюсь на рабочую точку. Почему это место рабочее, поясню на этом фото. С того же места, но уже без воды. Как вы видите, здесь идет бровкой, и на самой бровке лежит большой камень. Вот возле этого камня и обитает голавль. По большой воде и не разглядишь. Ух ты, ничего себе. Хороший что-то села. Это хорошенький сел. Давай. О, зачет. Ух ты, хорош. Вот это да. Вот это есть на что посмотреть. Надеюсь, ты-то не нормально. Ох, какой красавчик. Это тоже под килограммчик, наверное, будет. Хорошее завершение рыбалки. Рыбалку надо заканчивать на позитиве, чтобы хотелось повторить. Ну что, ладно. Борзеть не будем. Запрет все-таки. Душу отвели и хватит. Пойдем до дома. На этом все. Всем удачных рыбалок.